Задумка насчет экологического вообще ну, зимородства, она очень давно таки давняя, но э, в основном сейчас в мире применяются эти цены, технологии выращивания сельскохозяйственных культур. Э, в нашем случае, как бы уже давно этим занялись, свели применение химических препаратов, ну, то есть те же минеральные удобрения, те же пестициды, э, ну до самого минимума. Потом первая ласточка, предложение заняться органичным зерноростным. Что оно с собой вообще делает? Это есть, в каком уроке? Это было предложение нам поступило в 2009 году. В 2009 году мы поставили, там есть такой нюанс, как переходной период. То есть уже во время там уже не протравка, а обработка биопрепаратами. Потом уже с, при самом, когда посеяли, когда возрастает культура, и в этом случае, то есть, если есть, ну сам даже посев, обычно его заглушают, почему? Потому что, чтобы уменьшить количество бурянов, которые могут вырасти на поле В таком случае мы получим, ну, как бы, ну, весь цикл без Например, та же озимая пшеница по эффективной технологии выращивания, ну там где-то около 7-8 обработок в обычном цикле, да? В обычном цикле, да. в органическом же земледелии этого ничего нет. То есть можете сравнить. Ну дело в том, что растения все что-то впитывается. Что для споживача, чем оно имеет значение, вот смотрите, много людей, которые органическая пользуется большим спросом. Ну как, большим спросом это громко сказано, но вообще спросом. Почему? Потому что есть такие люди, как аллергетики. Им просто они обычную магазинную гречку кушать не могут. Почему? Потому что у них она вызывает там, аллергические реакции. И довольно-таки бывает какой-то больница. Но в нашем случае, что у нас озимая пшеница, горчица, гречка. Ну, в этом году попробуем еще подсолнечник. Это ну, у вас сертифицированный? Сертифицированный, еще. да. ну попробуем сертифицировать еще подсолнечник. Там тоже есть свои нюансы. но ну, в принципе, ну как бы вырастили мы то по, по органическому вот, принципу, то есть вы должны использовать на органической ферме. Там вот задают вопросы, иногда вот какой-то сертификат смотрят. Вот, а у вас там вот продукты сертифицированы? Ради, да.

на 327 гектар именно органические земли сертификаты и на 43 гектара сейчас у нас приконоведе в этом году не знаю как с этим рейдерским захватом мы будем стараться так, переводить как -то. но я так понимаю что благодаря вашей сертификации вы можете продавать свою продукцию в Европу они ее берут да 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 дело соответствует дело в том Ну вот, а такое органическое земледелие, оно получается выгоднее, чем обычно или нет? Тут палка двух концов. Смотрите. Дело в том, что если органическое земледелие, вы, во-первых, не носите удобрения. Ну, то есть, как носите, но ну, как мы, ну, к примеру, органику можем uh -huh. А у тех, у кого нет, у тех пытаются там и как-то полуми Урожайность чуть меньше идет. Ну, вот, к примеру, средняя считается урожайность около ну, по интенсивной технологии, а зимой пшеницы 60-70%. Умножишь, вот, например, в прошлый год, ну, около, да не в прошлый год, около трех лет последних, ну, в августе конечно, погода, ну, около 50, -50, 50, то есть меньше. Но э, есть один ну, нюанс. Органическая продукция идет процентов где-то на 30 дороже от стандарта, ну, то есть с одной стороны вроде оно и меньше получается, но выходит все ну, равно Ну а затраты будут меньше, если за химию. сколько сейчас стоит. Большое количество, меньше у вот. Ну и в основном ваша продукция расходится по Украине, уходит в Европу. Как? А, ну смотрите, наша продукция, к примеру, горчица и проса у нас закупает Как, к примеру, гречка, зимняя пшеница у нас растут